Всем привет, с вами канал Изумрудик. Сегодня мы снимаем, как будет гореть костер. И я такая открываю, и такая спичка какая-то водяная. Вскрываем костер. Мама мне рубила дрова. Ого. Что-то так воняет. Такая армянская спичка. Смотрите, вытянули. О, подбираю. Вот тут вот. Вытянули. Вот тут вот. Вообще все это гореть, короче. О, вытянули. Это начинается круто. Вы все это видите. Как я все пробираю. Смотри. Потом это громезный костер еще. Что-то... О, полено уже горит. Только начали, и полено горит. И горит все. Вот так. Тут поджигаем. Давайте врите. Вот тут вот. Поджигаем. Вот тут вот. Короче, поджигаем. Мы все врите, все будем смотреть, как оно горит. Вот так вот. Все, вот это экстремально. Вся камеру буду брать, фотка. Так. Ой, блин. Слава. Берут много очень спичек еще. Это был огонь. Вот это все вот творить. Пусть горит. На. Это не мотивация. О, пусть загорит. Почему это хуйня подвешена? Зачем? Вообще сегодня думаю, вот это. Боже! Яблоко, блин, яблоко. А вот маленький костер. Такой, видите? Веселый. А вот я такой, такой нормальный. Я вам была варка. Как варка. Вот эта штука, это не камень, а это, которая влезет в камеру. Это дерево. Как видите вы. Давайте эксперимент сейчас проведем. Короче, что это взять, короче, все спички и засунуть их вот сюда. Короче, все спички взять и вот так вот. Короче, что вы вот и засунуть все туда. Ой, это как... Ой, животик. Это живот такой бурчик. Блин. Все, крутой эксперимент. Все смотрите внимательно. Все. Так, думаю, все вы это увидите. Раз, два, три. Все горит. Смотрите, уважно. Все как все вот выгаривать. Смотрите, нормально. Камера. Держу. Смотрите. Горит все. Горит. Варка. Да, вам варка влетели. Смотрите. Огонися. Полено горить. Это факел в Майнкрафте. В реальной жизни. Меч. Блин, факел. Фиговый. Смотрите все. Вот как горит это полено. Все, оно горит. Все вот так вот. О, давай. О, все.
О, подгаривает. Пусть я сейчас вот так вот сделаю. Ай, вот так вот. Все, пусть горит. Да, вот так вот сделаю. Вылетели. Себе представляю, если бы горело это. Так, вылетели. Смотрим внимательно. Полено загорело. О. Вот тут недогоревшее, пусть горит. Видите, тут недогоревшее. Беру и греем. Это мой огонек. Кто не знает, ставьте этому видео лайк. Ладно, так ночью сделать поварчик. У меня было вот это под вечер. Вот об это. Все. Полено. Убираем все. Все, закончила все. Погреем вместе, друзья мои, руки. Вы тоже греете. Все, отодвину камеру. Грейте, греет. О, вам все видно? Будем греть руки. Ну все, погнали, влетели. Отвигать. Все. Что-то не знаю. Что тут? Подожди. Все, вылетели. Подождите, усмотрите. Вылетели факел. Это. Как там, берев мечами двумя. Давай, вот, давай, вот тут вот сделаем огонек. Вот тут. Можно. Делаем огонек. О, огонек. Нет. Все. Где этот пакет? Пакет. Кто он погорел? Все, он сгорел. Убираем. Вот что у нас получилось. И заканчиваем ролик. У меня шашлык, и тут шашлык готовил бумажный. Попробуйте, очень вкусно. Да, не вкусная бумажка. Давай, вот, ой, снова не помню. Давайте, сорвем. Уф, мала. Уголь. Давайте будем растеривать. Так, на фотографию-то. Давайте берем ногу и втрусиваем. Смотрите, я буду рисовать. Рисовать древние времена. Все. О, это барабанный дром. Осматриваем, и что тут слетело. Нормальный огонек. Теперь вы придете как-то это. Все. Давайте приступим к первому огоньку. Будет. Все, вы были на канале Изумрудик. Всем пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока.